Это сильнейшее средство от воспаления во всем организме. Всего 1 чайная ложка в день может уменьшить боль в теле, укрепит иммунитет и уменьшит воспаление. Что для этого нужно? Я беру 7 столовых ложек меда хорошего качества, 1 чайную ложку порошка куркумы, 1 чайную ложку порошка имбиря и немного черного перца для усиления свойств куркумы. Перемешиваю, и именно эта комбинация помогает даже при воспалении суставов, проблем в кишечнике и проблем с печенью. Я принимаю по 1 чайной ложке натощак. Обязательно сохраните рецепт, подписывайтесь. Здесь все о здоровье без таблеток.